Привет, друзья! С вами доктор Форест. Что делать, если вам вдруг пришлось заночевать в каком-нибудь лесу, и у вас совершенно нет оружия, но в кармане завалялся клей-момент? Считайте, вы спасены. Перед тем, как лечь спать, налейте вокруг себя клей, так, чтобы животные, которые захотят вас ограбить, попали в него лапой и застряли. Все. Ложитесь спать и ни о чем не беспокойтесь. Утром, вероятнее всего, вокруг вас окажется целый зоопарк ночных хулиганов, скованных клеем. Быстро проскочите мимо них и ступайте домой. А с вами был доктор Форест. До новых встреч. Берегите природу.